О Москве, пророк Санбой, опять с велосипедом. Прекрасно. Надо шоферам сказать, чтоб старух не брали, которые кашляют. Всю дорогу кашляла старуха. Мразь вонючая. Фу, стой, она больными всех сделала. Всех больными сделала в автобусе. Все. Кашляет, нехуй ехать. Должны всегда закрывать им. Кто кашляет? Народ же сидит. Люди сидят. Подлые, блядь, старухи. Берут.